подключается и с тем же принципом действия поднимается и все это можно сделать значит потом что у нас есть еще у нас есть болгарки которыми можно вот одна болгарка вот здесь большая но я не буду включать цели да, да. Да, да. Значит, э, болгарками можем разрезать любую конструкцию или металлическую пропила. или бетонные конструкции будут, режутся болгарками то есть на где-то на пожаре на аварии разбор конструкции при обвалах Можно я, можно я. Подходи, давай. Для разборки конструкций завала в Сане и также при. Я, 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 да. Все. Да. Ну, дыши. Дыши. Все, хватит. Все. В доме плиты ободились. Нужно достать людей. Значит, ставится подушка между щели, между плитами. Накачивается воздух, поднимается плита, и мы можем доставать и как бы, проводить спасательные работы на таких участках с помощью такого аварийно-спасательного ну, в этом заключается Сейчас наша успех служба лестницы, да, лестницы, мы можем лестница, как лестница, бы палка. только по одному человеку залезть на на крышу посмотреть эй, эй! эти лестницы используются эй, эй! на пожаре как бы для спасения эй! людей да стал, посмотрел для спасения людей технических работ наше подразделение занимается обезвреживанием, нахождением и уничтожением взрывоопасных предметов, которые находятся на территории Черниговской области. Хотя с последней войны прошло почти 70 лет, тенденция выявления этих предметов становится все чаще и чаще. Когда мы находим предмет похожий на взрывоопасный, какие наши действия? Да, это тоже один из своих главных, но по порядку. Отойти. Отойти. Хорошо, огородить. ни в коем случае к нему не подходите. Не трогать, огородить. Правильно, чтобы кто-то, если шел кроме Отгородить вас, желательно э, оповестить взрослых, которые находятся рядышком, показать это место. Ни в коем случае не подходить, не брать, не поднимать, не переносить, не бить, не бросать в костер. Это все делать запрещено. Потом отвращайте взрослых, запоминайте данное место и звоните или 101 нам, или 102 в милицию. После прибытия на место специально обученный человек идентифицирует этот предмет как или опасный, как взрывоопасный, или просто что-то похожее на него. После этого он заповещает уже нас и непосредственно для уничтожения взрывоопасного предмета выезжает наша группа. Наши работы полностью всегда проводятся в бронежилеты и каске, которые вы можете здесь видеть этими засобами по при При э, прибытии на место мы изымаем тот или опасный предмет и засобами пошуками э, Гараджи гара 2500 обследуем место вокруг для определения, есть ли там еще что-то опасное или нет. После э, мы его перевозим, транспортируем э, в безопасное... Э, да, на полигон. Специально отведенное место в каждом районе есть, мы туда его Транспортируем способ, способом контролированного подрыва с помощью катушки. Мы подсоединяем к ним взрывчатое вещество. С помощью подрывной машинки заводим ее и уничтожаем данный Посмотрели. Для удаления ржавчины приборы. Ну, в принципе, все, что вы все, что может приготвить метров возле найденного боеприпаса, мины или это, мы его устанавливаем, чтобы можно было уже видеть.

Чёрт, ну куда ты приберешь? Уступи, да? девочка. Не ругайтесь, все померяйте. Все померяйте. Напекай, стреляйте на Ну, все, хорош. Надо да, да, себе купить. не Давай, пой, вот в СССР, давай. Все, жалая? Килограмм 20. А электроника уже показывает? Ну, дело показывает. в том, что мы... Если да... правильно да. наложена манжета, как да. там написано, что стики до сантиметра отсюда, и до... Це ж трубочка йде по цьому і тихенько успокоюючись, прямо сісти нормально, щоб не напряжені і так далі тому подібне, то буде правильно. Хочеш? Так, матряк. Взжимає.

голову инспектора. И тело используется. Кто мальчик знает? И, и бронежилет. Да, бронежилеты есть разных модификаций, разных цветов. Вот кого мы будем одевать в бронежилет? Мы же милиционеры. Они же кто? Чьи-то родители, да? И их что? Ждут дома дети. Поэтому родители должны тоже быть в безопасности. Да. Да. На картинке есть пять детей. Кто-то из этих детей нарушает правила дорожного движения, а кто-то нет. Тихонько. Подходи ко мне. Да. Вытаскивает, под, подплывается. И... Подплывается сзади к человеку. Да. Потому что если подпать спереди, то э, утопающий всегда хватается за спасателя, и вместе с ним они тонут. И... Берется вот. А? Пальцами. На 1-2 сантиметра всего. А взрослому? что маленькие дети, слабые. Да, да. Ромашу, все, У маленьких детей э, еще хрящевые образования, костная ткань еще слабоватая. И можно полностью переломать. Вот, размах. Еще пульнет, а? Да. А? Да, это да, Дело Это да. что и крепление идет. Потом да, еще можно, если хотите, что Нет. И прибил человека. Пока. Да, вообще пришел. Притопил. Значит, в самого человека а рядышком. Ну так нормально?